Да ты пойми, Федя, я вообще против войны. Я против того, чтобы ядерной балдой там всем по носу водить. Ну, турки, они вообще в конец охерели. Я вот вообще предлагаю собраться всем и х**нуть к ним на курорт на танках. Жень, тут смотри, тут главное без эмоций. Холодный расчет нужен. Ладно, погнали. Федя, не надо никого бояться. Особенно не надо спрашивать ни у кого разрешения. У нас этих там НАТО хератов. Просто все стереть в пыль и все. Я тебе вообще не про то, Жень, говорю. Надо, чтобы нас не считали варварами. А для этого делаем, как все цивилизованные страны. Превращаем ее в корову, бля. И доим, доим, доим. Понял? Сыкло ты все-таки, Петька. Пошли. Вот, Федя. А у нас в Думе такие же сыклоби, как и ты, все сидят. Если воевать пойдут, то все в подгузниках. Ты, бля, прямо Рэмбо. Когда за грибами ездили, тебя оса упустила, ты сразу вгопчился и в аптеку. Федя. Братан. Ты пойми, Федя! Чёрт. Европа, это, блядь, Турция, Обама, это баран. Они все заодно. И всех надо пи-пи-пи грибным дождем. Понял? Нихуя, Федя. Братан. Сыкло! Ух ты, варвар, блядь! Так-то, Жек, сегодня тепло, да? Пошел. Вот знаешь, Федя, у меня ипотека. Жена пилит, блин, постоянно. Начальник. Я вот что думал. Пошла эта гребаная политика нахер. Турцы, шмурцы. Все правильно, куришь. Краба, брат, дай мне. Я на поле, белое от снега, расстегну фуфайку до пупа. Посмотрите, черти, шрамов больше нету. Не боюсь ни мухи, ни клопа. Автомат достану, в масле механизмы. И на хлеб намажу я икру. Берегитесь, черти, Вася подкрепился. Сейчас посплю и сразу в бой пойду. Ай! Вася, посплю.